Торжество справедливости и первый шаг к восстановлению ингушской государственности. 29 лет назад был принят закон о реабилитации репрессированных народов. Перчатки, маска и дезинфекция. Соблюдают ли меры гигиены на торговых точках Карабулака, выясняла наша съемочная группа. Сегодня день участников ликвидации последствий радиационных аварий. Вспомним жертв Чернобыльской катастрофы. С тех пор прошло 34 года. На телеканале Ингушетия время новостей. Здравствуйте. Последние данные по коронавирусу. В России, по информации Оперштаба, за сутки выявлен 6361 новый случай заболевания COVID-19. Число заболевших в стране уже превысило 80 тысяч человек. 747 умерли и 6767 выздоровели. Что касается Ингушетии, то прошлым вечером в регионе умерли еще 2 пациента с коронавирусом. Теперь их 15 человек. Подтвержден диагноз у более 552 жителей. 75 выписали. Остаются под наблюдением более 1200 человек. До 28 апреля нужно определить регионы, которые находятся в зоне риска распространения коронавирусной инфекции. Такую задачу перед Роспотребнадзором страны поставил премьер-министр России Михаил Мишустин. Также до 29 апреля Министерство здравоохранения должно проинформировать регионы о необходимости увеличения количества коек для лечения больных с коронавирусом. В свою очередь, высшим должностным лицам субъектов страны нужно обеспечить развертывание дополнительных мест до 15 мая. Премьер также сообщил Роспотребнадзору, Минздраву, Минтрансу и МВД составить список рекомендаций для россиян на майские праздники, чтобы предотвратить распространение COVID-19 и исключить перемещение людей внутри страны. Студенты-медики, участвующие в борьбе с коронавирусом, получат стимулирующие выплаты. Такое решение принято по итогам заседания Координационного совета при правительстве России. Речь идет о студентах 4 и 5 курсов, которые проходят практику на безвозмездной основе по оказанию специализированной медицинской помощи для пациентов с COVID-19 в легкой форме. Этот день навсегда вошел в историю страны, а именно народов, подвергшихся репрессиям. 29 лет назад Верховным Советом РСФСР был принят закон о реабилитации репрессированных народов. Один из самых гуманных законодательных актов в истории России стал торжеством справедливости и первым шагом к достижению важнейшей цели – восстановлению ингушской государственности. Тамара Хашагульгова расскажет подробнее. Для репрессированных народов, людей, которые пережили депортацию, было делом чести восстановить справедливость и во что бы то ни стало доказать, что мы не преступники, и принимать такие решения в отношении целых народов – подлость и беззаконие. Ингуши никогда не падали духом и шли к своей цели. Они были убеждены – все будет по-другому, и дождались. Со дня принятия Верховным Советом РСФСР закона о реабилитации репрессированных народов прошло 29 лет. В 1991 году его подписал первый президент России Борис Ельцин. Неправы народа. Могут быть неправы руководители, их действия, но только не народ. Какой бы он малый ни был, малый, средний, большой, неважно, народ всегда прав. И то, что принял сейчас решение позавчера Верховный Совет Российской Федерации реабилитировать все репрессивные народы Российской Федерации, я вам об этом официально заявляю. Это значит реабилитирован репрессивный ингушский народ. Важное историческое значение закона состоит в том, что он осудил репрессивную политику, практиковавшуюся на государственном уровне по отношению к целым народам. Его принятие стало важным политическим шагом, положившим начало восстановления исторической справедливости в отношении всех депортированных народов. Но нашлись и те, кто поддерживал решение Сталина. Даже из уст государственных деятелей Компартии Советского Союза не раззвучало, что нас не реабилитировали, а помиловали. Более того, некоторые политологи оправдывали депортации целых народов. Попытка и
действия нашего народа, общественного движения, политического, всего народа в целом, скажем, действия в защиту своих прав, восстановление своих попранных прав 1944 года продолжались буквально сразу, начались, то есть буквально сразу после смерти Сталина в 1954 году. Тогда впервые ингушские писатели, интеллигенция ингушская, и не только интеллигенция, обратилась с письмом в Москву, писала многократно, и в том числе и Джабали Картоев, Идрис Позоркин, Хаджбек Муталиев, Джамалдин Яндиев. Сам исторический документ принимался усилиями видных ингушских деятелей, среди которых Бимбулат Богатырев, Беслан Костоев, Муса Дарсигов, Ибрагим Костоев, Бесултан Сайнароев и Хамзат Фаргиев. Большой вклад здесь внесли и выдающиеся личности страны. Это патриарх Московский и всея Руси Алексий, академик Дмитрий Лихачев, космонавты, писатели и общественные деятели. А решающую роль в создании республики сыграл человек из народа, настоящий патриот. Позже Муса Дарсигов встретился с Михаилом Горбачевым. У них состоялся очень важный разговор, на котором депутат попытался убедить Горбачева в том, что этот документ необходим репрессированным народам. Я суарвак я чур. Суарвак я уйду я раз, не хочу я с вами больше беседовать, грубо я радуюсь. Ах, я говори, вот это я раз мужской разговор. Ну, Сергеевич, я раз, да. Я не пришел я раз, Аллаху хабир, я пришел за весь народ. Нас обзывают, я раз, бандиты, нам генералу нету, полковники бахти раз, генерал бахти раз, это класс яхаш, даже я раз, Советский Союз, масса будет доверили, цад доверия после раз, КГБ вдохтось раз был. Я принимал участие, когда мы пошли так, Лихачеву, академику, который также написал свое обращение Верховному Совету, что надо принять этот закон. И вот от космонавтов, от религиозных деятелей, и мы все-таки сумели убедить, что этот закон надо принимать. И он был принят. Он был принят без единого возражения. Закон о реабилитации репрессированных народов положил начало созданию ингушской государственности. Безусловно, этот документ изменил многое. Не стереть обычаи, традиции и заветы предков. Ингушетия стала полноправным субъектом Российской Федерации. Страницы прошлого всегда будут в памяти. Важно, не забывая то, что было пережито, смотреть в светлое будущее, воспитывать новое поколение и развиваться во всех направлениях. Тамара Хшагуль, Гаварина Цчоева, Новости 24. Сегодня наш регион отмечает День национального костюма. Праздник, проводимый в последнее воскресенье апреля, отмечается в Ингушетии уже второй год подряд. Специально для него в Музее изобразительных искусств Ингушетии организована выставка традиционных и средневековых национальных костюмов, а также экспозиция живописных картин ингушских художников, где изображен этот предмет одежды. Для жителей региона сотрудники музея выложили в соцсетях онлайн-экскурсию, где подробно рассказывают об этом элементе одежды. Ведь ингушский костюм – это не просто одежда, а отражение национального характера ингушей, храбрости мужчин, красоты и грациозности женщин. Очень приятно, что у нас есть такая часть материальной культуры, которую мы сегодня обязаны пропагандировать, которую мы обязаны сохранять. И День национального костюма, который будет проходить ежегодно, это мастерство, оно будет как бы стимулом для наших мастеров творить и созидать в этом направлении. Библия-ночь-2020 отметили в стране накануне. К всероссийской акции подключились в Национальной библиотеке Ингушетии. Мероприятия в нынешнем году посвятили 75-летию Победы в Великой Отечественной войне. Тема «Память нашей Победы». Акция проходила в дистанционном формате на YouTube-канале библиотеки, а также в соцсетях учреждения ВКонтакте, Facebook и Instagram. Прошел поэтический марафон с чтением стихов участников конкурса «Великой Победе посвящается». Презентации выставок и прямые эфиры. Праздник наших дедов, тех, что бились до конца. День великий, день победы.
жизнь для каждого бойца. Тех, что мир нам подарили и закончили войну, что народ освободили, наш и целую страну. Сегодня в России отмечают День участников ликвидации последствий радиационных аварий и катастроф, а международное сообщество – День памяти о Чернобыльской катастрофе. Несоблюдение правил безопасности и нарушения в ходе экспериментальных работ стали причиной того, что вот уже 34 года мир не забывает о событиях на Чернобыльской АЭС. Несоответствие мощности реактора, неуверенность в действиях в решающие секунды до момента взрыва привели к многочисленным жертвам и необратимым последствиям. О том, как это было, и тех, кто пережил. Репортаж Тамары Хашагульговой. В 1986 году 18-летний Мустафа Добреев оказался в зоне Чернобыльской аварии через 2 месяца после взрыва на 4-м энергоблоке. Его командировка в зону отчуждения продлилась 3 месяца. Тогда для ликвидации последствий катастрофы были привлечены военные и гражданские специалисты со всех уголков Советского Союза. Около 240 тысяч человек. И это не считая общее число ликвидаторов за все последующие годы. Были на обеспечение, увоз, привоз, то есть подвозили те непосредственных химиков, которые работали на реакторах, мы их привозили в Чернобыль, и оттуда уже там, на специальной технике их возили в сам реактор. То есть были там с Москвы академики, вот к нам вот в часть они приезжали. Чернобыльская катастрофа стала одной из самых масштабных в мире. Украина, Беларусь, Россия. Радиоактивное облако, образовавшееся от горящего реактора, выпало на территорию Восточной Европы. Месяц я там был, в 1987 году. Службу несли, нареканий не было. Молодыми были. Страна сказала вперед, мы поехали. Ужасная вот эта обстановка. Пустые деревня, бегающие вот эти крысы огромные, брошенные собаки, брошенные дома. Ликвидаторов из нашей республики было порядка 200 человек. Еще около 500 находились в 30 километрах от взрыва в зоне отчуждения. Не все из них дожили до сегодняшних дней. В 2016 году в Ингушетии установили монумент в память тем, кто испытал и преодолел последствия Чернобыльской и других радиационных катастроф. Сегодня мы отметим 34-ю годовщину Чернобыльской катастрофы. Эта зона еще не скоро вернется к нормальной жизни. По расчетам ученых понадобится еще несколько сотен лет, чтобы люди смогли здесь находиться, не опасаясь получить повышенную дозу радиации. А значит, местом встречи для всех, кто помнит и чтит подвиг, совершенный нашими соотечественниками, станет мемориал памяти и славы, где установлен монумент чернобыльцам. Тамара Хашагульгова, Адам Далаков, Новости 24. В связи с коронавирусной инфекцией итоговое сочинение по русскому языку для девятиклассников будет проходить дистанционно. Его успешная сдача является для учащихся обязательным условием допуска к государственной итоговой аттестации. Отмечу, что более 99% выпускников этого года уже получили зачет по итоговому сочинению и собеседованию по русскому. Для оставшихся предусмотрены резервные сроки. Так, 6 мая запланировано сочинение в 11 классах, а 18-го можно пройти итоговое собеседование в 9-х. Как отметили в Рособорнадзоре, если эпидобстановка и принятые меры в отдельных регионах не позволят их пройти, то ведомство определит для них новые даты проведения до начала экзаменов. Власти Ингушетии подготовили меры поддержки рынка труда в период режима самоизоляции из-за пандемии коронавируса. Безработные и находящиеся под угрозой увольнения жители региона смогут пройти курсы повышения квалификации и переобучения работников. Также сформированы группы из предпенсионеров и женщин, находящихся в декретном отпуске, для их переобучения. Если ситуация с пандемией коронавируса затянется, то все эти программы будут реализовываться дистанционно. Также среди мер, разработанных для поддержки рынка труда, недопущение необоснованных увольнений работников в период пандемии.
Меры профилактики и защиты от опасного вируса все те же. Никаких рукопожатий, не посещать людные места, часто мыть руки с мылом, соблюдать правила карантина. Дезинфекция дома и в общественных местах – это не просто рекомендация, а антивирусный шаг. Особенно это касается продуктовых магазинов и аптек, которые продолжают работать в период карантина. Соблюдают ли меры гигиены на торговых точках Карабулака, выясняла наша съемочная группа. Есть ли разделительная разметка на полу, маски и перчатки на продавцах, обрабатываются ли поверхности в магазинах, проверить, как соблюдаются санитарные меры в торговых точках. Участники рейда вышли с самого утра. Комиссия напоминает, экипировка должна быть у всех сотрудников, без исключения. А температуру тела нужно измерять перед началом рабочего дня, ведь в вопросах безопасности мелочей быть не может. Приобрести бесконтактный термометр. Каждое утро проводите термометрию и фиксируете все в журнале. Профилактические рейды Роспотребнадзора по торговым объектам начались еще с 19 числа на основании требований прокуратуры республики. А значит, такие визиты без предупреждения в период эпидемии будут проходить с завидным постоянством. Сегодня рейдовых мероприятий после проведения проверок на крупных объектах торговли города Карабулак мы дали следующие рекомендации. В обязательном порядке проведения бесконтактной термометрии работников при поступлении на работу. И все это необходимо фиксировать в журнале. Также проведение текущей уборки с применением дезинфицирующих средств через каждые 2 часа в течение дня. Также бесперебойный масочный режим, работать только в перчатках и, соответственно, в каждом торговом зале, либо в большом торговом зале, если он как бы по площади большой, установить несколько кожных антисептиков. Проверяющая комиссия напоминает, забывать о бесконтактной термометрии работников, регулярной уборке и дезинфекции торговых помещений ни в коем случае нельзя, ведь в противном случае заражения инфекцией не избежать. Тамара Хшагульгова, Новости 24. В борьбе с распространением коронавирусной инфекции все средства хороши, особенно антисептические. С таким посылом активисты Комитета по делам молодежи решили обеспечить антисептиками все банкоматы в Назрановском районе. Ведь услугами терминалов пользуются до 1000 человек в день. Цель акции, чтобы люди не забывали обрабатывать руки после проведения операции на банкомате. Активисты Комолодежи также призывают жителей региона не выходить из дома без острой необходимости. 75 лет исполняется победе советских солдат в Великой Отечественной войне. 4 долгих года наши предки сражались за мир и свободу. В целях сохранения памяти о каждом, кто внес свой вклад, защищая Родину, в России проходит проект «Всероссийский исторический депозитарий. Лица Победы». Алаудин Шадиев в ряды Красной Армии был призван за 10 месяцев до начала Великой Отечественной войны. О героическом пути ветерана следующий сюжет. Несмотря на весьма преклонный возраст, ветеран Великой Отечественной войны Алаудин Шадиев сохранял удивительную ясность мысли и крепкую память, из глубин которой он черпал такие детали и подробности своей большой жизни, придумать которые невозможно. И эти воспоминания вызывали в него разные чувства. Боль за все перенесенные страдания, гордость за их достойное преодоление. Все же захватил Малгобек, центр захватил, но дальше ему не дали возможность. Причем и вскоре через 3 месяца после захвата его отсюда выгнали, можно сказать. Биография Алаудина столь же непроста, как и его путь к Великой Победе. Родился в селе Базоркино в 1920 году. Там же закончил семилетку и поступил во Владикавказский техникум, по окончанию которого продолжил учебу в Ростовском институте народного хозяйства. Начал посещать аэроклуб и заниматься парашютным спортом. Все это помогло ему лучше подготовиться к службе в рядах Красной Армии, куда наш земляк был призван за 10 месяцев до начала Великой Отечественной войны. Сейчас с начала войны была в летнем лагере к западу от Харькова на километров 60. Вот там я узнал война. С гордостью ветеран рассказывал о своих боевых товарищах, которые не щадили собственных жизней ради спасения Родины. Ни дня, ночи не было спокойно. Потому что то бомбежки, то разведчиков где-то сбросили, парашютистов и так далее. Постоянно, значит, движение в поисках и так далее продолжали.
находиться в городе Харькове. Ветеран, чья жизнь посвящена героической борьбе с фашистской ордой, и ингуш, чье имя вшито золотыми буквами в историю Победы, принимал участие в важных патриотических мероприятиях. В 2007 году при присвоении статуса города воинской славы Малгобеку Алаудин еще тогда, несмотря на плохое самочувствие, держал стать и выдержку, присущую только настоящему воину-горцу. Почетного звания «Город воинской славы» вручается делегации Малгобека. К сожалению, с каждым годом живых свидетелей военных лет становится все меньше, но народная память хранит их подвиги и выпавшие им страдания. Никто не забыт и ничто не забыто. Эти слова обращены ко всем ветеранам, которые не только подняли из руины пепла родную землю, но и возвысили ее своим героическим трудом и подвигом. Они и есть лица победы. Дана Плиева, Адам Мережков, Новости 24. Высокобальники Ингушетии присоединяются к стартовавшей всероссийской акции «100 баллов для победы», инициатором которой выступает Рособорнадзор. В этом году акция состоится в 6-й раз и впервые полностью перенесена в онлайн-режим. В рамках акции выпускникам прошлых лет предложено записать свои мастер-классы на видео или провести их на платформах соцсети в прямом эфире с возможностью общения с аудиторией. Мероприятие призвано снять лишнее напряжение у школьников, связанное с подготовкой к ЕГЭ, и настроить ребят на успех. На вооружение аграриев регионального Россельхозцентра поступил полноприводный «Рубин». Именно так называется новая техника, имеющая большую производительность в работе и способная качественно обрабатывать почву и растения. Впечатляет и производительность сельхозмашины – 300 гектаров в сутки. «Рубин» доступен для найма фермерам. Автопарк Россельхозцентра выстроен в ряд, встречает нового члена семьи – Рубина. Желтая махина высотой в 3 метра, имеет удивительные параметры для своих размеров. Рамная конструкция с 6 независимыми подвесками, 4 ведущими колесами и 5-ступенчатой ручной коробкой от ВАЗ-2109. Имеет дизельный двигатель 75 лошадиных сил. И этого достаточно, чтобы 2,5-тонный агрегат уверенно чувствовал себя по бездорожью. Производители машин не забыли и о комфорте в салоне водителя. Умар Водилов 5 лет сидел за рулем предшественника «Рубина». Машинист признается, разницу нового и старого поколения почувствовал сразу после первого пробного вождения. И разница эта в большей степени заключается в удобстве использования. Тут можно за месяц еще, что так кондиционер слегка хасагищи. Но основная часть эксплуатации будет проходить на полях, и главная ее функция – это иметь большую производительность в работе и качественно обрабатывать почву и растения. Размах крыла этого монстр-кара 24 метра, как его предшественника. Вот только объем бачка для жидкости на обработку здесь в 2 раза больше и составляет 1200 литров, что в свою очередь позволяет экономить время на заправке. Также дизельный двигатель потребляет меньше топлива, что делает его более экономичным. Но изюминкой этого агрегата является наличие датчиков GPS-навигатора. И эти были оснащены навигационной системой, то бишь параллельное вождение, чтобы не оставались огрехи там на полях. Чем характерно это, вот, в отличие от старых опрыскивателей, но на новых опрыскивателях стоят инжекторные опрыски, то есть они распределяют капли на квадратный метр, сколько им положено. Впрочем, «Рубин» может похвастаться своей производительностью в 300 гектаров полей за сутки, а широкие шины позволяют работать на полях озимой культуры, не нанося им вреда. Для межрядных культур у машины есть свой комплект колес, который поуже в 3 раза. Теперь любой желающий, имеющий фермерское хозяйство или ГУП, может нанять себе новый опрыскиватель или любую из 4 имеющихся машин для обработки или удобрения культур. Также в наличии у Россельхозцентра есть и прицепной инвентарь, который также будет полезен для наших сельхозтоваропроизводителей. То есть это работа на полях, и это и кукурузные силки, и зерновые силки, которые фермеры, ГУПы также могут нас арендовать и использовать у себя в хозяйстве. В деятельность Россельхозцентра входит оказание услуг в области растениеводства, а также защите сельскохозяйственных культур. Имея свою лабораторию, они борются с вредителями разного вида. С новой техникой они теперь могут охватить 20 тысяч гектаров земли. Это 30% от всей площади республики. И они ждут в скором времени еще одну агромашину. Ожидаем, мы в ближайшее время получим еще один опрыскатель «Туман».
2М. И, я думаю, и для наших сельхозтоваропроизводителей это будет очень удобно, выгодно и, самое главное, и эффективнее, чем заказывать авиацию, чем обрабатывать авиацией, потому что обработка самоходными опрыскивателями, это уже мы знаем, это доказано, намного эффективнее. Филиал федерального центра уже заключил договоры со всеми крестьянско-фермерскими хозяйствами и государственно-унитарными предприятиями по всем направлениям в сфере Россельхозцентра. Они уже принимают заявки на предоставление техники на арендной основе. Михаил Тангиев, Адам Гулоев, Новости 24. В период самоизоляции у ингушских актеров есть возможность повысить свою профессиональную квалификацию, пройдя бесплатные онлайн-курсы по актерскому мастерству. Организаторы курсов – ГИТИС и Театральный институт имени Щукина. Они будут проходить дистанционно. На выбор слушателей представят 3 программы по актерскому мастерству, сценической речи и движению. Каждая из них включает 16 академических часов. Желающие их пройти должны прислать письмо с пометкой «Программа 16 часов» на адрес электронной почты. Более подробную информацию на курсах можно узнать на сайте ГИТИСа. Сидим дома и тренируемся. Ингушские спортсмены за здоровый карантин. Целый комплекс упражнений для укрепления физического состояния и улучшения самочувствия продемонстрировал интернет-пользователям очередной именитый боец. К флешмобу «Зарядка с чемпионом» присоединился мастер спорта по самбо Рустам Кукурхоев. Об онлайн-тренировке следующий сюжет. Сотни видеозаписей в социальных сетях под хэштегом «Тренируйся дома» уже успели завоевать популярность в Рунете. Спортсмены, как взрослые, так и юниоры, столкнувшись с карантинными мерами, оставлять тренировки не собираются. Тем более, что тренерская установка теперь доступна на дому и в реальном времени. Онлайн-тренировку для атлетов провел и мастер спорта международного класса по пауэрлифтингу Рустам Кукурхоев. Рустам Кукурхоев – мастер спорта по боевому самбо, участник различных соревнований, в том числе и так полюбившегося молодежи турнира «Битва в горах». Ингушский рыцарь стал 3-м представителем нашей республики, откликнувшийся на онлайн-тренировку в рамках проекта «Зарядка с чемпионом», организованного Волгоградской федерацией школьного спорта. В зарядке с силачом приняли участие более 2000 юных спортсменов из разных регионов страны. Неважно, экран компьютера или смартфона, лишь бы интернет работал. Спортсмены всем своим видом наглядно показывают, самоизоляция не помеха для настоящего атлета, а напротив, где как не дома можно сосредоточиться и пустить мысли в правильное русло. Тем более, что тренерский наказ не за горами. Боксеры, дзюдоисты, последователи борьбы вольной и греко-римского стиля – все в прямом эфире. Онлайн-тренировки проводятся каждую неделю, с понедельника по субботу в социальных сетях Instagram и ВКонтакте. Посмотреть и принять участие в ней могут все без исключения. Идрис Ижиев, Адам Мережков, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь дома и на канале.